Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Здесь есть все, что вы ищете о знаменитых турках. Джан Яман и Демет Аздемир решили отправиться в частную прогулку на лодке, чтобы отвлечься от напряженного рабочего графика. Пара хотела побыть наедине посреди моря и провести время друг с другом. Пока лодка плыла по прохладным водам Босфора, оставив позади исторический полуостров Стамбула, Джан и Демет вышли на палубу, обнялись и наслаждались видом. Соленый запах моря и легкий ветерок сняли стресс с пары. Демет держала Джана за руку, пока она шла по палубе в своем белом платье. Джан не мог скрыть в глазах своего восхищения ею. «Это место поистине великолепно», — сказала Демет, глядя на голубые воды Босфора. «Разделение этого момента с вами делает его еще более особенным». Джан пожал Демет руку, слегка улыбнувшись. «Это не просто вид, он делает каждый момент с тобой особенным», — сказал он. Эти слова вызвали теплоту в сердце Демет. Они оба подошли к корме лодки и сели лицом к морю. Некоторое время они сидели молча, просто довольные присутствием друг друга. Тогда Джан достал из кармана небольшую коробочку и протянул ее Демет. «Я хочу подарить тебе кое-что», — сказал он. Когда Демет открыла коробку, она обнаружила внутри элегантное ожерелье. Его глаза сверкнули, и он обнял Джана. «Очень приятно, спасибо», — сказал он. «Это ожерелье заставит тебя всегда помнить этот момент», — сказал Джан, надевая ожерелье на шею Демет. Демет еще раз обняла Джана и почувствовала его тепло. Когда лодка остановилась посреди Босфора, они решили прыгнуть в море. Прохлада воды наполнила их свежестью и энергией. Они никогда не отходили друг от друга, смеясь, шутя и наслаждаясь морем. Джан взял Демет на руки и попустил ее по воде, и Демет ответила смехом. Когда солнце село, лодка снова отправилась в путь. Джан и Демет лежали рядом на палубе и смотрели на радугу цветов в небе. Пока последние лучи солнца танцевали на море, Джан прошептал на ухо Демет: «Я никогда не забуду этот день». Демет посмотрела Джану в глаза и сказала: «Я тоже. Этот момент станет для нас вечной памятью». Когда огни Стамбула медленно зажглись, лодка двинулась к гавани. Джан Яман и Демет Аздемир вошли в теплую ночь Стамбула, сохраняя в своих сердцах моменты любви, которые они пережили посреди моря, становясь ближе друг к другу. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы видеть больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.